Свой фильм прислал нам мастер. Звать его Женя Бабко. Он проживает в Молдавии, Приднестровье, и рядом есть поселок такой Красногоровка. И вот этот мастер десятилетия занимается реставрацией старых зданий. У него есть опыт работы в Москве, ну и вот теперь он и занимается не только реставрацией, он еще занимается и арт-бетоном. То есть тот багаж, который имеет, позволяет ему делать вот такие работы. Но это идет вот лепные работы, которые делаются как из цемента, так и из гипса. Вот гляньте, вот так он выглядит, а здесь вы увидите сейчас фильм, как вот сделать колонны. Вот представляете, вот такие сложнейшие низа, там, я уже точно не помню, как это называется, капители там, или это верха вроде бы называется, а низа уже не помню, как они называются. Ну вот смотрите, есть такие дворцы, это старинные здания, где находятся шикарнейшие колонны. Вот как сделать эти колонны? Надо иметь модели, вот такие вот сделать форму, отлить вот эти углы колонны и потом собрать в общую форму. А это, смотрите, находится, ну вот такие розетки назовем, потолочные. А вот это вот таких делают. Смотрите, вот такая стол и на нем приспособление. Делается такой шаблончик, выставляется там подшипник, и он крутится, и вот таким образом вырезает габариты, как сделать круглое. Ну вот есть такие циркуля, и на них делаются резаки, и можно вышкрепсти любую розетку. Ну вот видно, что потом на эти розетки ставятся светильники, всевозможные люстры, идет украшение потолка. Это достаточно сложная работа, которую надо уметь делать. Потолок есть потолок. А здесь, видите, круглое сделано, а бока лепка такая делается, она отдельно клеится на потолок. Там, специально есть там клея, есть уже новые технологии, что я их уже не знаю. Может там это плиточный клей, может там есть силиконы, уже ответить не могу. Я делал это во времена Советского Союза, тогда было одни технологии, сейчас все делается по-другому. Ну вот смотрите, возможность потолка украшать вот такими работами, то просто для этого надо иметь мастерскую и иметь формы и модели. Их настолько много, что сейчас даже заводы эти розетки делают с пенопласта. И все гораздо это упрощается, это можно купить. А вот это купить нельзя, потому что это как реставрация идет. Надо сделать вот такую тягу, колонну. И вот ее сделали сначала с гипса, а теперь залили вот таким пластиком. И она является уже или это силикон, я не знаю. Ну, есть технологии разные. И пластиковые, и бокситовые, есть и полиэфирные смолы. Ну, короче, есть уже новые материалы, которые я их не знаю. Я понимаю принцип. То есть делается такая колонна, а потом ее формуется, делать на нее кожух надо, армировать. То есть вот это тоже прилада, как сделать вот такое круглое. Если присмотритесь, сбоку есть шаблон. Этим шаблоном, когда ты крутишь эту вот низ колонны, то оно вырезается, вышлифовывается и получается вот такая интересная круглая. А это вот колонну, которую вы видели, уже сделали с нее форму. Ну, есть материалы современные, которые вот применяют при таких сложных работах. А это, смотрите, вот такая форма, она, давайте пластиковую скажем, она делается, вот этот капители, только низ колонны. Вот уже она с пластика сделана, сейчас соберется по кругу и будут по ней заливать сам низ колонны. Пятак, я забыл это правильное название. Вот видите, ее заливают, как бы намазывают, и она делается бетонная. А потом ее надо будет собрать в один круг, что она круглая. Вот видите, она с кусков собрана, с двух частей, или там вот с нескольких частей, как-то они ее собрали, склеили, и получается вот такая готовая пятка именно этой колонны. А теперь вот он выполировывает, шлифует ее, красит и делает очень много работы для того, чтобы реставрировать, вот так сделать низ колонны. Представляете, какая сложнейшая работа. И потом он ее берет, опять, наверное, клей, вот эти
плиточные или может какие-то шпаклевки есть. Он делает на колонну, потом красится и получается вот нереальная работа, ну это считайте скульптура, скульптура колонна. И вот этот сидит мастер, он это или церковь, или не знаю, что-то такое, это реставрация вот такого здания, и он его сохраняет. То есть это делалось, представляете, такие работы делались там еще там 100, там 200 лет, не знаю сколько, делались вот эти часовни, храмы, и теперь их надо, ну как бы мастера того периода могли делать вот такие работы. Это вот балясина, они отливаются, и вот такой вот вход в это здание идет, ну перила такие сложнейшие. Ну а здесь уже он цоколь сделан декоративный камень, или это может настоящий гранит, я отсюда не вижу. Ну, суть шла о том, о лепных работах. А это вот мастера, и вот там справа самый главный мастер, который научил всех этих молодых подмастерьев делать такие работы. И это дело теперь не умрет, и вот Женя будет продолжать работу именно поколения тех старых мастеров, которые умеют делать лепку. Вот видно, вот так идет, такие вот ставятся лепные изделия на здание, они внизу лежат и как бы крепятся и украшает здание. Ну вот такой вот фильм о том, как украсить здание, или как реставрировать здание, или как сделать колонны. То есть вот такой небольшой фильм, именно который, ну, дает представление о лепной работе или о работе лепщика. Поверхность